Всем привет! Вы вновь на канале Матвей 53, и сегодня я продолжаю видео про ковыряние с машиной. Надоел мне свист ремня генератора при включенной нагрузке, и сегодня я разберу этот узел, сниму ремешок, посмотрю состояние натяжного ролика, посмотрю состояние ремешка, поменяю на другой, посмотрю состояние подшипников генератора. Итак, сейчас все разберу и дальше включу, уже посмотрим детально на ролики, на ремень и так далее. Ну вот, значит, маленько я тут подразобрал, снял колесо, машина на домкрате, подкрылок полностью снимать не стал, потому что эти все винтики отвинчивать — это та еще, как говорится, любовь. Просто загнул его в сторону, вроде не мешает, и открылся мне доступ к ремню генератора. Сейчас ослаблю натяжной ролик и, собственно, сниму ремень. Вот он, натяжной ролик. Нужно ослабить гаечку на 13 и дальше звездочкой на 55 повернуть его в сторону, и можно снять ремень. Снять натяжной ролик оказалась задача еще та, но я снимал раньше. Я немножко мотор смещал в сторону, и тем самым там образовалось небольшое место, мне хватало вытащить ролик. В этот раз что-то мотор не сместить, возможно, у меня тогда была откручена вот эта вот опора двигателя, я уж не помню, что там делал. Ну и сегодня я поступил следующим образом. Вот этот вот болт ключом на 19 я пооткрутил, тут миллиметра 4 появился зазорчик, и тем самым я извлек ролик, натяжной ролик генератора. Осмотрел я, значит, шкивы. Генератор в полном порядке, подшипники генератора в полном порядке, а вот шкив кондиционера немножко шумит. То есть на шкиве появился люфт, можно слышать, и также при прокручивании подшипники уже начали шуметь, хотя не так давно я их и менял. Прошли, наверное, 1020, и вот зашумели. Пока поезжу так. Дальше надо подобрать подшипник и сделать все это дело. Так, далее натяжной ролик. Это не родной ролик. Устанавливал уже взамен родного фирма Triali. Прошел этот ролик, тоже 1020-25, где-то так. Видно, что выдавило смазку из-под сальника, из-под пыльника выдавило смазку, что говорит о том, что смазка там присутствовала. Но, тем не менее, он уже вышел из строя. Имеет огроменный люфт. Люфтит. То есть его менять надо. Менять сейчас мне нечем. Поэтому поставлю пока этот, а потом уже что-нибудь закажу другое. Triali уже заказывать точно не буду. Даже смазкой набивать в этот раз не буду, поэтому смысла в этом не вижу. Теперь давайте рассмотрим поподробнее ремни генератора. Итак, в руках я держу родной ремень. Видно АвтоВАЗ, Conti-Tech 6ПК 1039 Elastic Plus. Этот ремень эластичный, он шел с завода с машиной. Я его поменял по причине того, что вот здесь вот образовалась трещина. Использование ремня с трещинами недопустимо. А так он, в принципе, в нормальном состоянии. Да, есть тут небольшие такие вкрапления мелких камушков, но как бы он бы работал и работал, если бы вот не вот эта трещина. С ним проблем никаких не было. Так, по конструкции с наружной стороны имеет вот такую вот сеточку.
Вот. А внутренняя ручейковая сторона у него она немножко отличается от наружной стороны. И на ощупь она такая цепкая, скажем так, цепкая. Ручейковая сторона достаточно цепкая. Вот. Так, теперь посмотрим на ремень, на вот этот вот, на второй. Это который снят с машины. Я тогда по своему незнанию пошел в магазин и сказал продавцам, говорю, ребята, дайте мне ремень генератора на Ладу Весту с кондиционером. Ну, они мне дали ремень Gates, стоил он на тот момент там порядка 1000 рублей. Ну, тут маркировка почти стерлась. Ну, чуть-чуть видно 1038. 6ПК 1038. Никакого эластика тут нету. Да, это обычный ремень. Вот. Внешняя сторона достаточно хорошая. Вот. Внутренняя не такая, как у Contitech, более скользкая. Но, тем не менее, он работал. Но когда даешь нагрузку, включаешь обогрев лобового, заднего, боковые зеркала, подогрев боковых зеркал, то он начинает свистеть, вот этот ремень. Я 2 года я с ним ездил, вот, как бы, в принципе, проблем не испытывал, но когда зимой у тебя вся машина замерзшая, хочется включить обогрев лобового, и чтобы все побыстрее дело это оттаяло, начинается писки, визги там из-под капота, что-то мне это не очень нравится. В общем, я решил обслужить этот узел. Так, по длине, так, и купил на смену этому ремню, я купил новый, вот такой вот Marel, тоже 6ПК 1039 с приставкой Elast, то есть этот ремень эластичный. На нашу машину Lada Vesta с кондиционером, где натяжной ролик имеет только 2 положения, натянуто и расслаблено, сюда нужен ремень с приставкой Elast, эластичный. Так, давайте посмотрим. Внешняя сторона, ну, достаточно нормальная, тоже имеет такую сеточку. Вот. А ручейковая сторона, ну, ручейковая сторона, если честно, мне не очень нравится. Она скользкая, даже вот так вот, ну, на ощупь. Как там поведет этот ремень в машине, я еще не знаю, но будет видно. Вот. То есть, на мой взгляд, вот этот вот Marel самый скользкий из вот этих 3. Но на сегодняшний день что-то за Contitech мне в магазине зарядили 3 с копейками. На Авито я видел дешевле, но написано, что там люди пишут, кому нравится, похоже на подделку. Вот. Триалли брать я ремень не стал. Ну, попробуем Marel. Так, по длине. Значит, по длине. Ну, так особо, наверное, будет не показать. По толщине. По толщине, значит, Marel на данный момент ощущается как толще всех. Ну, я померил штангелем, да, он действительно чуть-чуть толще Contitech, ну, естественно, толще Гейтса. Гейтс какой-то тоненький на данный момент. Так, возьмем, давайте, который стоял. Так, вот, Гейтс и Marel. Вот если так посмотреть, мне так не вытянуть просто. Но я тут маленько посмотрел уже, что вот этот ремень, он подрастянулся и, естественно, наверное, поэтому пищит. Ну, собственно, как бы и все. Ну вот, собственно, как бы и все. Сейчас буду сборку производить в обратной последовательности. То есть, ну, ставлю ремешок, перед сборкой шкивы я почистил. Вот, сами шкивы почистил от загрязнений. Вот, сейчас накину ремешок, поставлю натяжной ролик, все соберу в обратном порядке. Ну, потом поезжу и посмотрим, как у меня будет свистеть ремень, не будет. Ну, посмотрим, что это за фирма такая Marel. Вот. Ну, ладно, буду собирать. Ну вот, ремень я заправил. Все бегает по ручьям. Осталось его натянуть. Там уже у меня в натяжной ролик вставлена звездочка на 55. Сейчас ключом на 8 переведу натяжной ролик в положение натянуто.
И все, будет готово. Ремень благополучно поставлен на место и прекрасно себя чувствует. На сегодняшний момент никаких визгов-писков не наблюдается. Конечно, может в дальнейшем еще он себя и проявит, но пока все хорошо, я всем доволен. При включенной нагрузке также все хорошо, что не может не радовать. А сколько этот ремешок походит, покажет время. А на этом я с вами прощаюсь. До новых встреч.